Господь, именем Иисуса, проговори нам сегодня. Мы просим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Помимо этого еще есть одно объявление. И такое объявление, друзья мои. Кто из вас знает, что первое число будет помазание, но со второго числа что-то другое будет? Что будет? Школа. С понедельника будет у нас миссионерская школа. Лидерская школа. Как часто мы делаем эту школу? Раз в году. Кто не успел, тот опоздал. Сообщите всем вашим лидерам, всем своим домашним группам и так далее. Школа, общая лидерская школа. Общая лидерская, раз в году. Поэтому с понедельника, напишите себе еще раз, с понедельника по пятницу, включительно, с понедельника по пятницу. Это будет учение, я готовлюсь к этим учениям специально. И кто ходил от раз в эти лидерские учения, тот ты знаешь, что это действительно, неслышанное, можно так сказать. Так что я приглашаю всех вас. Но на этот раз, как и в прошлый раз, это учение будет и мое учение, и учение Джона Максвелла. Вы знаете, Джон Максвелл, они платят деньги, дорогу. Вы знаете, многие люди, которые записывали сами, что они хотели учиться. Сейчас некоторые отказываются под эгидом, мол, пастор Сандей интереснее учит. Учение пастора Сандей больше нам дает, поэтому мы больше не будем учиться. Но вы не забудьте, пастор Сандей вам диплом не будет давать, сертификат не будет давать. Это раз в жизнь, это шанс большой, иметь возможность и получить сертификат выпускника школы Джона Максвелла. Надо уметь думать за завтра, надо уметь думать за будущее. Вдруг вы едете куда-то за Украину, за пределы Украины, это же пригодится вам. Вы что, не в курсе? Это же мы специально пригласили их, чтобы наши люди могли иметь такой диплом. Тогда вас буду пускать учить и правительствам, и политикам, и экономистам, и в НВ, и другие сетовые, маркетинги, или как там называется. Потому что они же он же там учат, его материалы там используют. И если тебя найдут как человек, который, это ведет, это же бомба. Поэтому люди, которые отказываются от этого диплома, это недалекие люди. Если вы кого-то знаете, кто отказывается закончить эту школу и уже записался раньше, это просто человек, он не понимает ничего. Он не понимает. Человек ничего не понял. Тем более зарегистрироваться, это даже не порядочно. Американцы в шоке. 4000 человек зарегистрировались, и теперь 300 человек ходят. Это просто какой-то базар, какой-то безответственность. Это какой-то... Даже если вы человек порядочность требует, что если ты что-то сказал, ваше «да» должно быть «да». Но вот это халява украинская. Это наша безответственность, это наше, лишь бы по блатам и лишь бы проскочиться без труда. Проблема наша в том, что мы не хотим трудиться. Мы не хотим, тратить усилия, прилагать усилия и так далее. Слушайте, я проповедовал где-то я проповедовал, что все ценные рождаются. Вообще, это вчера, в воскресенье, я проповедовал в Центральной Церкви. Ничего великое не рождается сразу. Ничего великое. Вот мы проходили 2 раза. И все. Уже хотим диплом. Но когда они слышали, что 3 года, надо 2 раза в году всего лишь ходить 3 года подряд, уже все подсказывали. Потому что мы не привыкли платить цены. Мы не привыкли, иметь терпение, прилагать усилия, прежде чем что-то иметь. Мы хотим сразу результат иметь. Это проблема. Это жулики так живут. Поэтому передайте, пожалуйста, вашим, люди, домашней группе, кого вы знаете, всем. Даже кто не записывался раньше, пусть сейчас уже записываются. Это я составлял краснеть перед этим Джона Максвелла. Он уже мне лично писал. Джон Максвелл сам уже мне лично писал, что пастор Сандей, что-нибудь делайте, что там. Я уже не знал, как объяснить, что это наш народ такой.
Ну, уже не знал, как ответить. Что это наш народ такой. Это проблема. Диплом это нужны нам. Надо уметь видеть на период. На завтра. На послезавтра. Ты пока не видишь, почему это тебе пригодится сегодня. Но не помешает, по крайней мере, это точно. Итак, кто собирается идти в школу эту? Вот видишь? Одни женщины чисто было больше, одни мужчины даже было больше. Кто собирается идти на всю неделю? Это все вместе. 3 дня я веду, 3 дня они ведут. То есть понедельника, по субботу. Всего лишь по вечерам. Это не надо с утра или днем часов работы. Просто по вечерам. Помашите мне рукой. Ползала, короче, да? Остальные. Мне не нужно, да? Я уже умный. Хорошо. Но передайте всем другим, хотя бы те, которые записались, чтобы они относились к этому серьезно. Слушай, а кто там? Это что, они дерутся или что ли? Да? Это правильно дерутся? Господь, еще раз я молюсь за это служение. Господь, проговори нам. Яви нам Твое Слово и Твою волю. Аминь. Я хочу говорить с вами сегодня на тему. Кто из вас знает, что я понедельник следующий уезжаю в Америку на встречу. Кто знает, какую встречу? Вот, да, я еду на встречу 600 самых влиятельных людей нашей планеты. Это 200 бывших президентов мира или действующие бывшие и 400 главы компаний. Билл Гейтс, Сорос и другие, все самые крупные компании мира. И вот ваш пастор попал в это число. Это первый раз такой, чтобы харизмат попал. Первый даже. Я смотрел, там нету никого, ни проповедника, ничего. То есть это Бог делает такое. Но я вам скажу, такое чудо, которое Бог делает, все не рождается сразу. Когда вот вчера были эти корреспонденты BBC, я спрашивал у них, слушайте, вы договаривались между собой с телекомпанией, первый национальный канал Германии? Она говорит, нет, мы даже не знали, что они были здесь уже. Я говорю, они уже тут были. И пастор Токбей уже написал мне письмо. Я рассказывал в Центральной Церкви, что они выпустили передачу по всей Германии. 3 раза крутили. И показывали, они хотели делать фильм об оранжевой революции. И какое разочарование, когда Янукович пришел и так далее, что все, надеялись на какой-то результат в оранжевой революции, а тут получилось как обычно, да? И хотелось как лучше, а получилось как обычно. И они говорили, что, но, несмотря на то, что так получилось, что не все так плохо в Украине, что на это, если они разочаровались в оранжевой революции, то на этот раз Бог с неба посылает им помощь. И тема передачи так и называлась «Помощь с неба». И они о чем делали ударение? Они сделали ударение на нашу церковь. Взяли одну семью, центральную церковь здесь, и сделали ударение. Они ходили с ними на работу, на дом их, сюда, ко мне, на служение. И говорили, что народ полностью разочаровал и в Ющенко, и в оранжевой революции. Но вот с неба Бог посылает помощь украинцам. И Бог начал вот такую церковь в этой стране. Церковь Посольства Божьей распространяется сейчас как это самый дождь по всей Украине, и что вот тут люди теперь находят утешение и поддержки. Вот такое передача только от нас получилось. Не получилось об оранжевой революции, только все от нас, короче. И пастор Токбей говорил, а пасторат же там украинцы, русские, которые переехали туда, они же говорили, что мы не выпустим наших студентов, мы не будем посылать людей учиться к вам. То после этого вот все сделали собрание, бойкотировать нашу библейскую школу, русские, немцы, которые там переехали. И тут Бог посылает национальный канал,
и делает эту передачу, и теперь они говорят в результате, короче, если раньше у них было в прошлом году 300 студентов, что после этой передачи, наверное, 500 вообще будет на этот раз. Студентов. Даже в Киеве здесь у нас нету 500 студентов. И тут вот такие чудо Бог делает. И во Франции, во время поста приезжала тоже национальная компания Франции и сняли передачу о нас. Я спрашивал у BBC, вы тоже с французами не договаривались? Говорю, нет, сам Бог что-то делает. Сам Бог что-то делает. И теперь BBC, они хотят показывать по всему миру. Тоже сам Бог, что-то Бог варит. Вы помните, когда-то я говорил, если кто осмелит начинать что-то делать для Бога, что Господь сделает 10 шагов, 100 шагов на пути, навстречу, и Господь будет удивлять нас. Удивлять нас. Удивлять нас. Бог будет нас удивлять. Столько много чудес, что я боюсь вам даже все говорить. Короче, вы начните что-то делать. Делайте что-нибудь. Бог начинает поднимать людей сейчас финансово. Столько свидетельств, столько историй. Такие чудеса сейчас происходят по четвергам. Кто из вас, или кто ходит по четвергам, то знает, о чем я говорю. И те могут вам рассказать, какие истории интересные, чудесные просто вещи, свидетельства, и откровения, и учения, которые происходят здесь. Потому что мы начинаем эту программу по миллионерам. И 28 у нас будет первый съезд этих 1000 миллионеров здесь, в манеже. Но только для членов, только для тех людей, которые заполнили анкету. Так что Бог делает много чего. И я ищу в этом направлении сегодня ободрить вас еще чуть-чуть. Вот не только пастора Сандей Бог поднимает. Бог также поднимает всех людей, которые хотят что-то делать. И которые идут и действительно начинают что-то делать. Хочу проповедовать сегодня на тему счастье не в том, что у вас есть или чего нет. Счастье не в том, что есть или чего нет. Вот такая тема будет. Как лидер, особенно это для нас будет очень актуально. Если счастье не в том, что есть, или в том, что мы имеем, или чего мы не имеем. Вот так лучше, наверное. То есть счастье не в том, что мы имеем, или чего у нас нет. В чем тогда счастье? Счастье, на самом деле, я вам скажу, друзья мои, именно в том, что мы делаем с тем, что у нас есть. Непонятно? Счастье в вашу жизнь придет, когда вы что-то будете делать с тем, что у вас есть. Когда мы будем наилучше делать с тем, что у нас есть. Когда мы будем наилучшим образом использовать то, что у нас есть. Пусть будет маленькое что-то. Пусть будет маленькая возможность. Пусть будет маленькое благословение. Пусть будет ничтожное. Пусть будет мизерное что-то. Благодарите Бога за то, что есть. И начните эксплуатировать это. Начните максимализировать это. Начните, какое слово еще там можно? Начните использовать. Начните наилучшим образом растрачивать то, что у вас есть. Начните максимально эксплуатировать то, что у вас есть. Если вы будете использовать, будете благодарны сначала. Все начинается с благодарного сердца. Что, Господь, у меня нету многого. Но я благодарю Тебя, Господь, что есть где спать. Если вы будете благодарны Господу за то, что есть где спать, где ночевать, есть что кушать, слушай, Бог тебя даст еще за что благодарить. Если у тебя будет вы будете просто благодарны за то, что, да, может быть, нету того. Слушайте, большинство несчастья наше не из-за того, что у нас чего-то нет. Или не из-за того, что у нас мало даже. Вы знаете, в чем наше несчастье? Наше с вами несчастье заключается в том, что мы слишком порой сосредотачиваемся на то, чего нам не хватает, на то, что нам хочется иметь. Слушайте, если так не смотреть на мир, то, что этого нет, если мы только будем вот так относиться к жизни, что вот
мы фокусируемся на то, чего нет, мы будем постоянно с вами в депрессии жить. Мы будем постоянно с вами в расстройстве жить. Мы будем постоянно с вами в зависти жить. Мы будем постоянно, жаловаться на себе. Мы будем жаловаться на весь мир. Мы будем обижаться на весь мир. Мы будем постоянно чем-то недовольны. А это суть рака. А это начало уничтожения или самоснищения. Самоуничтожение, самоснищение, самоуничтожение вообще. Когда вы начинаете говорить, моя жена не такая, она полная, она толстая, она должна то, ты уже все, законченный. Ты все, ты убийц, ты сам себя убил. Ты покойный, короче. Если ты начинаешь указывать на то, что не так, ты забываешь то, что хорошо. Моя жена слишком грубая, мой муж слишком такой, не шутки, он... Благодари вообще Бога, что у тебя вообще кто-нибудь есть. Что кто-нибудь вообще согласился с тобой жить в одном доме, под одной крышей. Да, что кто-нибудь вообще согласился с тобой вообще разделить жизнь. Тебе уже повезло. Будешь еще жаловаться. Вообще, все. Благодари Бога, что ты не импотент вообще. То, что ты уже не импотент, кто-то с тобой живет, это уже счастье. Благодари Бога, что твоя жена не в больнице лежит. С утра до вечера, что единственное, что ты можешь делать, только дежурить у нее. Полная. Слава Богу, что не лежащая вообще. Еще слава Богу, что не ты лежащий. Не будем говорить, не будем жаловаться на жизнь, не будем говорить о том, чего нет, или чего не хватает. Не будем говорить о том, чего мало. Алло, тише. Не будем. Давайте будем иметь благодарное сердце. У меня лидер плохой, у меня группа плохая, у меня все плохие. Поэтому ты и плохая сама. Поэтому ты самый плохой. Тот, кто говорит, а тот, кто недоволен на все, недовольный на все, жалуется на все, это потому что он такой сам. Если ты другой, тогда улучшь жизнь. Если ты другая, ты тогда улучшь обстоятельства, улучшь тех людей, которые вокруг тебя. Но если ты даже уже жалуешься, это уже показатель, что это с тобой не в порядке все. Проблема. Слушай, как понять, когда кто-то приходит и говорит, что в этой церкви нет любви. Я перейду в другую церковь. Мне один человек это передает. Я говорю, пускай побыстрее перейдет. Вот как это там? Нету любви в этой церкви, и столько людей там содерживаются. И теперь, как ты тогда тебе будешь чувствовать, когда тебе перейдет ту церковь, где меньше людей вообще содерживаются. Значит, это побыстрее еще оттуда уйдет. Это из-за отсутствия любви. Поэтому столько много людей в этой церкви. Нету любви. А там, где мало людей, вот там из-за присутствия любви, поэтому никто там не притягивается, да? Логика железная. Не будем жаловаться на мир, на свет. Не будем вообще. Жалобы вообще и роптать, пусть это искоренится из вашей жизни. Я лично для себя принял уже решение никогда не жаловаться. Всегда буду благодарить Бога. Потому что это то, что написано. Всегда благодарите. Не буду жаловаться на доме, на жену, не буду жаловаться на детей, не буду жаловаться на здоровье, не буду жаловаться на Бога, не буду... Я искоренил это в своей жизни, основательно. Не буду жаловаться на судьбу, буду только благодарить. Как только что вы допустите в своей голову, в своей голове, жалобы, роптание, ропоты, ты пропал. Это начинает сушить твои кости. Унынный дух сушит кости. Ты начинаешь получить унынный дух, а это депрессия. И это начинает сушить твои кости. Ты говоришь, вы знаете, я знаю человека, который 15 лет верующий. 15 лет молилась за мужа. И когда получила мужа, начала плакать.
Говорит, зачем тебе надо было молиться? Ну, проблема просто в том, что не тот попался. Не потому, что не тот попался, а потому что, когда Бог 15 лет тебя не дал, Он знал тебя. Это ты себя не знала. И когда ты уже понадоела Богу, поэтому Бог уже говорит, ладно, попробуй. Разве ты не в курсе, что... Да. Разве ты не в курсе, что те, которые женятся, они умирают семичной смертью? Тысячу смерти умирают. Разве ты не в курсе, что те, которые женятся, это начало их смерти? Бог тебе хотел дать жизнь, поэтому тебе не ответил на эту молитву, но ты его насиловал и получил то, что захотел. Поэтому ты еще даже тысячу смерти еще не умер. Ты одну только попробовал, ты уже плачешь. Еще 999 смертей впереди тебя ждут. Добре пожаловал в реальную жизнь. Лучше вовремя замолчать и начинать благодарить Бога за твоего мужа. От какой бы он ни был, от какой-то есть. От какой-то есть. И за твою жену тоже. Разве ты не знаешь, что пока ты плачешь, что он плохой, кто-то уже плачет, чтобы Бог его ей дал. Очередь за него стоит. Пока ты плачешь, что он плохой, очередь уже выстраивается за него. Кто-то плачет и молится, что дай мне его, дай мне его, дай мне его. Сотни ждут, чтобы вырвать его только из твоих рук. А ты еще жалуешься. Алло. Итак, Пускай еще. Это уже начало мужской конференции. Не, может быть женская. Да? Хорошая конференция перед конференцией, да? Хорошая тема перед конференцией, да? Но я вам что скажу? Я скажу, что это привкус. Это чтобы вы поняли, что что-то ждет там на этой конференции. Короче, следующее. Напишите себе следующую истину. Итак, счастье не в том, что у нас есть. Счастье никогда не приходит от того, что у тебя есть. Большое, даже если оно большое, даже если это самое лучшее, то, что у тебя есть, все равно счастье не с того. Счастье не приходит от того, что у нас есть. Большое оно тебя не принесет счастье, если не будет довольства. Благочестие и довольство. Если благочестие и довольство нет у тебя, пусть у тебя будет большое, это тебе не принесет счастье. Я тебе говорю. Счастье не приходит от того, что у нас есть. Если оно большое, самое лучшее, если нет довольства, благочестия, ты все равно начнешь пренебрегать это и чем-то жаловаться. Поэтому лучше просто научиться быть довольным и благодарить Бога за все. Итак, счастье не в том, что у нас есть. Большое ли, или тем более, когда маленькое. Тогда это вообще не счастье никакое. Счастье в том, чтобы мы научились быть довольными и благочестивыми. И использовать то малое или большое, что Бог нам дает наилучшим образом. Итак, то, что у вас есть в руках, в жизни, как вы его используете? Максимально ли вы выжимаете соки? Максимально ли вы благодарите Бога? Максимально ли вы приносите пользу, користи с того, что у вас есть? Если ты не можешь жить со своей женой под одной крышей, значит, ты сам не сможешь жить даже с самим собой. Кто не может жить с женой или с мужем, для меня это одно показатель, об одном говорит. Это говорит о том, что этот человек не сможет жить с самим собой также. Не может жить с самим собой, не может. Проблема. Человек в кризисе.
Пусть будет хорошее или плохое, что у тебя есть, или маленькое, или большое. Важно, как мы используем и что мы делаем с тем, что у нас есть. Что важно, что мы делаем с тем, что у нас есть. Что важно, что мы делаем с тем, что у нас есть. Что важно, что мы сделаем с тем, что у нас есть. Потому что однажды мы придем все к такому моменту в жизни, что нам всем не будет устраивать то, что у нас есть. Но надо научиться жить с тем, что есть. Допустим, однажды, хочешь не хочешь, твой волос станет седыми, и тебе надо научиться жить с тем, что у тебя есть. И делать что-то полезное. Хочешь не хочешь, однажды морщины начнут появляться у нас. Хочешь не хочешь. Важно не то, что у нас есть, как оно есть, какое состояние, а как мы делаем, как мы можем жить и как мы можем радоваться, что мы делаем, то, что у нас есть. Однажды у тебя будет больной муж или больная жена, надо что-то делать. Важно не то, что у тебя есть, а что мы делаем, то, что у нас есть. Братья и сестры, подумайте о вашей домашней группе. Не люди плохие, поэтому у нас группа не получается. А что мы делаем, то, что у нас, тем, то, что у нас есть. Бизнес. Вы помните на помазании, мы поднимали руки. Кто не имеет ни инвестиций, ни вложения, ничего. Руки, море рук. Не потому что мало зарплаты, не потому что у нас нету чего отложить в сторону, не потому что нету куда инвестировать, а потому что мы не максимализировали малое, что у нас есть, мы не воспользовались малое, что у нас есть, мы не воспользуемся те возможности маленькие, которые у нас есть. Именно поэтому мы не можем получить больше, что Бог хочет нам дать. Вам всем надо получить вчерашнюю проповедь в Центральной Церкви. Большое никогда не рождается сразу. Это потому, что Бог хочет, чтобы мы сначала воспользовались правильно то, что у нас есть. Чтобы мы могли иметь правильное отношение, правильное сердце, правильный подход, правильное понимание тому, то, что есть. Когда это у нас будет, тогда мы доказываем Богу этим, что да, мы достойны получить лучшее. Ты никогда не получишь лучшее, когда ты сначала ждешь, чтобы твой муж изменился. Или твоя жена изменилась. Ты получишь лучшее, когда ты начнешь наилучшим образом относиться к ней. Когда ты изменишься, когда ты начнешь радоваться за ней, когда ты начнешь наслаждаться отношением с ней, своей группой. С тем, что у тебя есть, когда ты начнешь благодарить Бога, радоваться от души. Тогда Бог тебе даст лучшее. Он понимает, что ты готов, ты созрел для этого. И теперь самое главное, что я бы хотел вам сказать. Большинство наших с вами переживаний, вы знаете, мы все где-то о чем-то переживаем. Теперь слушайте меня, смотрите сюда. Знаете, я вам скажу правду. Вот большинство наших с вами переживаний, это я специально, большинство наших с вами переживаний на самом деле это о пустяках. О пустяке. Ни о чем. Вы знаете почему? Я вам докажу. Послушайте. Все эти наши с вами переживания в основном это вокруг либо того, чего у нас нет, либо насчет того, чего не хватает. Только об этом. Подумайте. О чем вы грустите? О чем вы жалуетесь? О чем у вас проблема? Моя проблема. Только об этих вещах. А вот как раз именно об этом. О том, чего нет. О том, чего не хватает. Именно как раз об этом-то и нельзя переживать. Исключите эти из списка ваших переживаний, и сразу ваши все проблемы решатся на 90%. А остальное 10% это мелочи. Алло, живите по вере. Давайте станем верующими. Поэтому Иисус говорит, что не заботьтесь ни о чем, что вам есть, во что одеться, потому что завтра позаботиться о себе. Нельзя этого делать. Это против законов природы.
Против законной жизни. Твоя судьба в руке Божьей. Твоя жизнь и твоя завтра обеспечена в Боге. Делай свое наилучшее сегодня. Примите клятву личную для себя. Что все, никогда об этом не буду переживать. Если у меня этого еще нет, значит мне пока не надо. Если это меня это вообще не будет, значит мне не нужно. Значит мне это вредно. Если я сделаю все наилучшее, если я прилагаю все усилия, если я делаю все, что могу, если я выгляжу наилучшим образом, и все равно этого нет, значит буду веселиться и радоваться, значит мне не надо, значит. Бог знает, что тебя погубит. Бог знает, что тебе вредно. Бог знает, что тебя затащит в ад. Бог знает, что тебя позорит. Поэтому Бог милует тебя. Благодарите Бога за то, что есть. Благодарите Бога за то, что вы имеете. Радуйтесь жизнью. Аллилуйя. Следующее, что я должен вам оставить сегодня. Перестаньте ради Бога. Бога ради. Братья и сестры. Перестаньте Бога ради пренебрегать и перестаньте не замечать то ценное, что у вас есть. Потому что оно маленькое. Это еще не достаточная причина, чтобы его не замечать. Потому что она в твоих глазах ничтожная, незначительная. Это вообще еще не значит. Не причина, чтобы его пренебрегать, чтобы его не замечать. Это Бог дал. Если ты его не замечаешь, не благодаришь Бога за это, если ты не поклоняешься Богу за это, не благодарен Богу за это, ты Бога обижаешь, понимаете? Ты Бога обижаешь. Если ты не признательный за это, если ты не замечаешь это, ты не благодарен, ты не счастлив за это, ты не поклоняешься Богу за это, ты Бога обижаешь, у тебя проблем. Ты оскорбляешь Бога. Ты оскорбляешь Бога, который это тебе дал. А Божья логика в чем? Я тебе не дам большой, пока ты не начнешь благодарить Бога, пока ты не будешь счастливым за то, что я тебе дал. Какой бы оно маленькое не было. Почему Господь сказал, отними это одно талант у того человека. Он не благодарный. Он не благодарная душа. Все. Бог всегда будет отнимать у человека то, что имеет, когда он не благодарный Богу за это. Важно, что важно для Бога. Я вам скажу, что для Бога важно. Для Бога важно, что ты что-то делаешь. И максимально делаешь. И добросовестно используешь то, что есть. Максимально. Посмотрите на Моисея. Что у Моисея было? Трост, или как там называется? Жезл. Палка. У Моисея не было денег. А ему надо было идти против фараона. Как идти против фараона без денег? Невозможно, сумасшествие. У Моисея не было влияния или политическое. Но чтобы идти против фараона, надо иметь либо политическую власть большую, либо иметь какую-то крышу побольше, чем у фараона. Этого вообще не было. Как это идти против фараона без крыши, без политической силы, без армии? У него не было армии. Но у него была палушка. Но, слушай, что такое палка? Right? Что такое кусок дерева? Подумайте, друзья мои. Что такое палка? Но человек был благодарный Богу. Он, во-первых, осознал, что у него что-то есть. Во-вторых, он не пренебрег то, что у него есть. Он не забросил то, что у него было. Alright? Он признался и был благодарен, и был готов максимально использовать то малое, что было. И что вы думаете? Бог использовал эту палку, кусок дерева, и его использовал так, что через эту палку, это жезл, он целого народа освободил. Слушай, у тебя что-то есть. Скажи самому себе, у меня что-то есть.
Еще раз скажите, и у меня что-то есть. Господь, благодарю Тебя за то, что у меня есть. За то, что я не пустой, я не пустая. Благодарю Тебя, Господь, что Ты что-то мне дал. Я не буду этим пренебрегать. Знаете, кто-нибудь из вас поверит, что у меня были такие моменты в своей жизни тоже, когда я думал, что у меня ничего нет. Я думал, о, Господи, если бы у меня было то, что... чудеса, как у Бенихина. О, Господи, если у меня было бы то, что у Ренальда Бонки, если бы у меня было... Я думал, что у меня не было чего-то. Я думал, особенно здесь, в Украине, я еще темнокожий, я еще с акцентом говорю, меня никто не обратил внимания. Но кто из вас знает, что когда я принял и согласился с самим собой, что у меня что-то есть, что-то Бог начал. До сих пор люди со всего мира спрашивают, Пастор Сандей, почему Бог использует вас так? Почему именно вас? Почему именно вас? До сих пор, честно я вам скажу, я не могу ответить на этот вопрос. Они говорят, за счет чего у вас все это происходит? Может быть, за счет молитвы, может быть, за счет чудеса, может быть, за счет каких-то дары духовных. А у меня ничего из этих вещей вообще нет, я считаю. Я не знаю, я не могу понять, почему. Потому что я просто согласился с самим собой, что что-то есть. Значит, то, как я есть, и есть уже эта палка, или это что-то. Представьте себе Иосифа. Иосиф, слушай. У Иосифа было только сновидение. Что было у Иосифа? Не слышу. Кто из вас когда-то кому-то что-то когда-то снился? Вот у него написано в Библии, у него только один раз было сновидение. И это было достаточно. Одно сновидение было достаточно, чтобы он цеплялся за это. Так? Что это что-то получилось с него. Скажи, с меня тоже что-то получится. Я вам даже еще больше, хуже скажу. Возможно, вы даже не в курсе, что у вас есть. Долгое время я даже не знал, есть, даже до сих пор я не знал, есть ли у меня что-то особенное или нет. До сих пор я не могу знать. Не пойму. Но я вам скажу, у Даниила, ну что было у него? Дисциплина. Отказался от еды. Накрывали стол, дисциплина, верность Богу. Отказался кушать. Говорит, я буду верный Богу. Дисциплина. Все. Что было у Исфира? Естественная красота. Ничего особенного. Но эти люди благодарили Бога и использовали то, что они были. Аллилуйя. Исфир не говорит, что у меня нет отца, нет матери. Я рабиня. Я родилась в рабстве. И начинать концентрировать внимание на то, чего нету. Представьте себе, если бы она бы похоронила бы эту красоту через депрессию и самоуничижение и самообещение. Иосиф не позволил саможалости его загубить. О, Боже мой, слава Богу, что я не оказался в его ситуации. Я бы жалел себя, как это мои братья, свои родные, не чужие меня продали, а родные мои братья меня продали из рабства. Ибо вообще никто бы даже служанку не брал, в качестве раба бы не взял даже в себе домой послужить. Потому что если он плачет все время, его бы запихали куда-то, бы убили все. Он не занимался саможалостью. Сколько из нас, сидящих здесь сегодня, занимаются саможалостью? Tu me є пастор, tu me є лидер. Сколько ты будешь сопли, это самое. Так, не то важно, счастье не в том, что у тебя есть, или вообще тем более то, чего нет. В чем-то счастье заключается? В том, что мы с ним делаем. Что мы делаем в том, с тем, то, что у нас есть. Что мы делаем с тем, то, что у нас есть. У меня есть много местописаний, а эти местописания я вам дам. Но не в этом деле, вы знаете. Можно Исход 4, 2 стиха по 6. Судей 15.
Самсон, что у него было? Физическая сила и все. Давид, что у него было? Первая книга Царств 17:40. Что у Давида было? У него были эти камни, 5 камней. Но я вам скажу еще, что у Давида было упорство, упрямство. Оказывается, Бог может использовать упрямство. А я вам скажу еще, как Бог может использовать упрямых людей. Люди, которые больше всего чего-то добиваются в жизни, это упрямые люди. Когда я женился на мою жену, 5 лет я ей говорю, но ты упрямая. И такого упрямого человека я никогда не слышал, говорю ей. Оказывается, они самые лучшие. Упрямые люди, это тоже дар. А я теперь понял, что если бы не это упорство, дьявол меня бы уже точно уже бы загубил бы куда-то. А если бы не это упорство, мы бы не заканчивали служение вовремя, никогда здесь на служении, в церкви. Короче, последующее, друзья мои, когда мы пользуемся то, что у нас есть, маленькое или большое, Бог добавляет к нам. Бог расширяет наши возможности. Бог открывает новые двери для нас. Бог дает нам все, добавку. Но когда мы пренебрегаем то, что у нас есть, мы теряем вообще, что у нас было. Саул потерял власть, потому что он не воспользовался вовремя. Эли потерял власть, должность, потому что он тоже не воспользовался то, что у него есть. Он не был благодарен, не осознал. Друзья мои, счастье не в том, когда все хорошо вокруг нас. Я вам скажу, в чем счастье? Счастье в том, чтобы сделать, чтобы мы своими руками исправляли то, что не так вокруг нас. Некоторые думают, что у меня было бы счастье, если бы я жил в Америке, в хорошей стране, где было бы богатство, где было бы то, если бы я жил в Израиле, где бы было то, где то было. Спросите у тех, которые живут в Израиле, они еще больше депрессии, чем вы. Или те, которые живут в Америке, еще больше самоубийства совершают, чем в Украине. Потому что счастье не в том, что ты живешь в том месте или не в том месте, в правильном месте или в неправильном месте. Некоторые из нас мы ждем, чтобы все было в порядке. Чтобы и муж был хороший, и деньги приносил, чтобы он был ласковым и еще доброжелательный, чтобы его родители были такими, чтобы папа был такой, чтобы мама была такой, чтобы такой. Тогда у меня было бы счастье. Счастье, да. Счастье не в том, чтобы все было хорошо, в порядке. Счастье в том, чтобы створить свое счастье своими руками. Чьими руками? Своими руками. Счастье в том, чтобы построить свое счастье своими руками. Итак, не переживайте больше никогда о том, то, чего вы не можете менять. То, чего от вас не зависит. От вас это не зависит. Чего я такой полный, это не от меня не зависит. Чего я не замужем, это от меня не зависит. Чего я не богат, это от меня.